А вот мы плавно подобрались к серии Elel Color. Это испанский бренд, компания Racal. У них есть отдельная серия бюджетных каминов. Называется Elel. Отличаются от обычной серии тем, что более примитивное конструктивное решение принято в производстве данного камина. Поэтому они дешевле на процентов 30-40. Они имеют очень доступный ценник, при этом технологичность потрясающая. Регулировки очень классно работают. КПД точно так же более 82%. Топочная камера имеет гигантские, во-первых, большой обзор, во-вторых, вторичный дождик, длительное горение, подача воздуха на опцию чистое стекло. В общем, все преимущества современных каминов учтены, при этом дизайн и стиль вызывает восторг любого потребителя.